пойдем? В лес. А Лукас хочет в лес? Нет, не хочет. Лукас хочет спать уже. Ой, все красиво. Еще там красиво. Да. Давай я буду снимать. Смотри, Ник. Мам. Красиво. А ты в лес хочешь? Да. Как красиво. Мам. Ой, красиво. Удивляется Эляс. Мам. Как красиво. Мам, видишь, что красиво? Вижу, как красиво. Поля. Поляна красивая. Поля. Леса. И огороды. И огород. Сюда нельзя. Сюда нельзя. Салоя. Там частная собственность. Стул даже кто-то бросил. Стул убери. Ну что, Выходим. выходим. Шишечки нашли. Сюда идите. Мам. На. Собирать ягодки. На, собирать ягодки. Ой, смотри, здесь много ягодок. Чернику мама хочет сделать вареники. Знаешь, какие вареники будут вкусные с ягодками? С сахаром и со сметанкой. Мам. Да. Это хорошо. Собиратель главный пришел. А? Самый главный собиратель. Очень удобно, правда? Говорю, на кустиках ягодки рвите с кустиков. Уселся. У нас у Лукаса будет больше всех набрано. Главное, чтобы было, да, не пусто. Да, быстрее, говорит, быстрее собирай. Мама не успевает так Кали. быстро. Потом будем сравнивать, у кого больше, да? И Лукас выиграет у нас. Кто сказал, парень, откуда собирать? Ну вот, видите, Все собирали, да? мама дальше будет собирать. А Элиас? Главное, чтобы ты Ого, не опрокинул. Да? смотри, Эмма. Молодец. Умничка. А тут еще есть Лукас, В Элиас. принципе, Тут. ягод много, да, черники, но она мелкая, да? Как-то, видимо, сухо было. Что, мама? Да, мама поставила. А Элиас, oi, Elias on juba nii palju korjanud. Vau. Смотри, Николас собирает и кушает. А я хочу Лукасу давать. Я Лукасу команду. Ой, это не большой. Так, это что такое? Мама, Тиника заслуживает лайк. Заслуживает лайк. Это скажи в камеру. Никас, тут камера. Эмили, Камила, Тиника заслуживает лайк. Ставьте лайк. Что, Зайка? Полезная, да, ягодка? Лука всегда. О, Ой. это малина. Мам. А! Что случилось? Лукас, ты что сделал? Смотри, как красиво. Лукас написал. Что он написал? А этого поднять? Ой,
Ой, это что у вас за рога такие? Я буду есть. Ба-ба-ба. Syö ära nyt. Näm. Protik. Näet. Смотри. Зайенька, Сам собирай. 1000. Можно Смотри, один. берешь кустик, смотри, сколько на одном кустике, смотри. Когда мама собирает, Мама. тогда уже Петя уже в машине. Это не сок никакой, это антислез. Не забирай. Он сейчас порвет. Я хочу тоже такой антислез. Идем. Вылез! Пойдем посмотрим. Что мама сделает. О, совсем. Ну что ж, Уже так много. смотри, сколько тут, мама. Вот на этом очень-очень много. Куда ни посмотрю, везде много. Все хочется собрать. Но, Тут блин, уже много. Уже Лукасу Да. пора питание ставить. Люка же уже вызывает. Зовет? Да. Па-па-па-па-па-па. Ой, как много. Мгм. Как Я и много. говорю, что ты говоришь, что на дороге. Никто тут не забирает. Всем около тропиночки. Иду. Сейчас пойдем. Да. Ну ничего, на варенье-то набрали. Что не надо? Наклоняться, говорит, не надо, мама. А так, Так лучше? да. Так не будет типа спина. А, Спасибо, Ты меня любишь? конечно. Я себе мам, помогу. Помоги, сыночек. Я не буду есть вкусно. Я наелся. Наелся. Я не могу позволить ехать. Сколько? Заботливый сыночек. Окей, все уже. Всё, пошли. 45 Смотри, уже. какая, типа, Надо и Лукасу кушать поставить. Таня расставить. Все, поехали. Никак не уехать. Столько ягодок, столько ягодок. Все. Но все равно всех не собираешь, Ну так не что. собираешь, ну вот так жалко. Смотри сколько. Они еще как назло, когда уезжаешь, их как будто больше. Не, все. Смотри. Ой. Ну, а, молодец. На варенике хватит. Да. Пойдем? А ты знаешь, кому нельзя давать сейчас это? Прятать нужно. Ой, привет! А я тоже там пил. Здравствуйте, дети! Вы меня ждали? Смотрите, сколько я собрала. А где Лукас? Лукас, кусину Амадан. Вот твои ягодки. Чего ты собирал? Там, да. Ну все, пока-пока. Всем Ну не, пока-пока. пока-пока.